От Юрия Николаева пришло хорошее стихотворение, но слишком много мата, Юра. Не хочу я учить наших зрителей плохим, нехорошим русским словам. Вот, пусть уж остаются лучше в неведении. Так что зачитывать ваше стихотворение я не буду, но могу зачесть последние строки. Но было бы неправильно сказать, что обделяет всех наш Вова. Друзей своих он только рад обогатить за счет любого. Хотелось бы со странами дружить, по свету ездить, мир увидеть. Но думаешь, как еще прожить зарплату медика в 15 тысяч? Как в чеховской палате номер 6 был параноик Громов, и, кажется, я знаю, в ком он есть. Быть может, на покой уж, Вова? Георгий Тюрин. Мы вам благодарны за все, Ермолай Поликарпович Путин, за серые ржавые будни, за выбор, что горек и труден, за просранные полимеры, за рассвет совковой химеры, за херов, что жируют без меры, как рабы на галерах в карьерах. Вы звезда путеводная наша, волосатый, высокий, бесстрашный, страшный только для наших врагов, что не могут простить нам долгов. Долгих лет вам российского царства, для народной беды и мытарства. Мы за вами единой гурьбой, хоть куда, на костер, на убой. Артур Ильишенко. Путин – президент России и кумир для гопоты. Он державу расширяет, и с народом он на «ты». То со стерхами на небе, то он с щукою в воде, то он с байкерами вместе, то с тигрицею в тайге. Всех он любит, всех он хочет осчастливить поскорей. Ну а кто его не хочет – враг народа и злодей.